Сегодня у нас первая топка. Давай, Серега. Слушай, а не получится у нас, как там, в том видео? А. Не прогрелся еще. Ну вот и все. Короче, он тебе церетел. Да что будем делать, если задымит? Короче так, иди бери остаток денег у заказчика. А дальше вот так. Сервис для покупки дешевых авиабилетов. like